Американский дизайнер и художник-футурист Сид Мид стал широко известен публике главным образом благодаря своим концепт-артам для культовых фантастических фильмов, таких, например, как «Трон» или «Бегущий по лезвию». Также Мид занимался созданием иллюстраций для каталогов и книг, и однажды он принял заказ от мистера Хью Хефнера, создателя знаменитого глянцевого журнала Playboy, который, кстати говоря, еще в 2020 году перестал издаваться на бумаге и полностью перешел на цифру. На страницах журнала Playboy вперемешку с фотографиями полуголых красоток Хефнер пропагандировал то, что он называл стилем жизни плейбоя. Сибаритский и гиперматериалистический подход к жизни, который сочетался с глянцевой рекламой, продвигавшей предметы роскоши от шампанского до ювелирных украшений. Естественно, дорогие автомобили были важнейшей составляющей частью подобного образа жизни, и поэтому на страницах Playboy частенько появлялись статьи и на автотематику. Одна из наиболее знаменитых таких статей вышла в июньском номере журнала 1975 года и была посвящена сухопутной яхте Playboy, несуществующему в природе ультрароскошному и ультравысокотехнологичному шестиколесному автодому, концепцию которого разработал Сид Мид. Вот что об этом удивительном транспортном средстве писал сам Playboy. Старая песня Чака Берри «No Money Down» рассказывала о фантастическом Кадиллаке с кроватью, телефоном, телевизором, коротковолновым радио и другими дополнительными опциями. Но машина, о которой пел Чак, не смогла бы сравниться с тем, что изображено здесь и на следующих страницах. Сухопутная яхта, которую мы поручили создать детройтскому дизайнеру Сиду Миду, это чудо на 6 колесах. Транспортное средство, сочетающее в себе многие современные технические инновации и некоторые космические технологии, которые будут внедрены в мобильные дома завтрашнего дня. Яхта не только содержит почти все те же удобства, которые вы обычно оставляете позади, отправляясь в длительное путешествие или просто в однодневный круиз, но также она является автономной машиной. Управляет сама собой с помощью электронных датчиков, пока вы и ваша спутница отдыхаете в роскошном переднем салоне яхты. А в ее задней части спальная комната с роскошной раскладывающейся кроватью. И эта кровать, господа, имеет размеры 7 на 6 футов. В центре, под телевизором и кинопроектором, экран для которого опускается поверх заднего окна, находится барная капсула. Она обита мягким бархатом, как и контейнер для телефона справа от нее. Когда сухопутная яхта припаркована, ее мозговой центр, размещенный спереди, может быть закрыт и трансформирован в столик для коктейлей. Ванна показана со срезанной дверью. Слева от нее находится блок для приготовления пищи и аудио-видеоцентр. Сзади виден открытый отсек с электронным солярием. Передняя инфракрасная лампа создает широкоугольный веер инфракрасного излучения для вывода изображения на экран телевизора, установленного на консоли яхты. Эта система – результат использования уникальной технологии истребителей ВВС, которая создает перед пилотом анимированную, характерную для местности картинку, независимо от погоды и условий видимости. По правде говоря, с учетом реалий сегодняшнего дня, сухопутная яхта Playboy уже не кажется такой уж футуристичной и выглядит скорее эдаким реликтом 70-х годов. Сегодня концепция такого транспортного средства – это ретро-футуризм в чистом виде. Она больше похожа не на автодом будущего, а на реквизит к фантастическому фильму из прошлого. К примеру, такого, как детский телесериал «Ковчег-2», транслировавшийся в Штатах в 1976 году. Тем не менее, такие мысли ни в коем случае не умаляют огромнейший талант Сида Мида, ушедшего из жизни в 2019 году. Ну а дальше предлагаю поближе познакомиться с некоторыми работами великого маэстро, без лишних комментариев с моей стороны.